Это видео содержит сцены, где присутствует кровь. Я порезался во время работы, и там кое-кому может быть неприятно от вида. Там немного, но есть. Так что особо впечатлительным лучше не смотрите. Привет, привет! Сегодня день номер 78, и сегодня будем вытягивать вот этот вот карниз, которого нет. Предыстория. Здесь был только вот центральный кусок и по углам. Почему так, неизвестно. Что-то с кровлей, потому что ходили вниз к соседям, у них этот карниз, вот он проходил у них в полной мере над окном. Здесь его почему-то не было, отродясь не было. Сейчас нам приготовили вот такие вот гипсокартонные короба, на которые мы будем как бы фиксировать карниз новый, новодельный. И получится у нас он пройдет как бы, как и должен пройти, полностью по всей стене. Саша тем временем грунтует вот эту комнату, дранку. За деталями пока не грунтуем, потом, скорее всего, опустим их и обработаем за ними. Еще не высохли, очень долго сохнут. Но ничего. У Саши еще тут будет такое занятие, она будет делать кожухи, 2 кожуха. Приступим к протяжке. Мне надо 4,60 общая длина. Стол у меня 3 метра. Ну, я возьму под 240 сантиметров 2 куска. Это будет 480. Ну, как там получится, не получится. Постараюсь сделать вот так. 2 по 240, там запилы, углы, что-то где-то не выйдет. Ну, такая какая-то логика. Про шаблон. Товарищ наш сделал нам шаблончик. Вот, шаблон, сделал каретку. И каретка эта многоразовая, потому что, потому что здесь есть рамка. То есть шаблон сам снимается, и можно поставить другой шаблон. После того, как эту деталь сделал, можно его отложить в сторону и вставить какой-то другой, подходящий по размеру шаблон сюда, в эту каретку. Вот так, кареточка. Каретка хорошо, плотно. Я уже чуть смазал маслом стол. Каретка промаслена, каретка перед этим покрыта лаком. Надеюсь, будет залипать мало. Если все пойдет хорошо, мне надо всего 2 протяжки. Именно этим шаблоном сделать. Попытался высчитать, сколько там надо мне точно гипса. Это такое неблагодарное занятие. Первая протяжка обычно берешь побольше. Потому что если у тебя не получится, то потом ты выбрасываешь гипс. Собственно, что не получилось. И плюс теряешь время. Лучше просто у тебя будет больший отход. Я думаю, мне надо будет литров 12-15 вот на это все дело. Ну, возьму, чуть больше сделаю. Вот она, устойчивая горка. Собственно, это уже хорошо. Но я чуть хочу покрепче сделать, поэтому еще добавлю. До устойчивой горки, ну, можно чуть больше. Будет крепче просто. Вот так нормально будет. Так, гипсик намок фактически. Так, я не додумался, у меня там миксер грязный, весь в этом. Во, миксер грязный. Буду я рукой смешивать, короче. Палочку какую-то, не знаю, она не так промешает. Я рукой смешаю просто. Чуть масло ливану. Все равно весь сейчас вот влезу в этот гипс. Хуже не будет. Вот они следы, да? Гипсовая депиляция. Очень хорошо. Очень хорошо. Ладно. Ну ладно, полезли прям туда, в жижу эту. Вот так там рукой делаю. Вот так. Взбалтываю его. Поднимаю с дна комки возможные. Хорошо. Нормально. Вот такой крепенький будет. Так. Ну что, смотрим, да? Вот область нанесения. Я должен где-то сюда вот попасть. И больше на ту сторону. Чтобы сразу гипс набирался у меня в ту сторону. Но я сначала разолью немного. Потом сеточку положу. И уже буду накладывать побольше.
Ага, отлично. Посмотрим, где сеточку укладывать. Понятно. Все ясно стало. Так. Сеточка у меня готова. Я не стал делать цельную. Нарезал просто метровых кусков. Пойдем сюда. Здесь положим. Вот так сделаем, чтобы не торчало туда вперед. Вот так. Сейчас еще раз прогоним, посмотрим, не торчит ли она. И вот с нахлестом сюда сделаю, нахлестик такой. Вот так. И здесь, ну не знаю, да, пускай будет вот так. Сколько-то. Вот так. Пускай будет. Лишнее, нормально. Лишнее, не лишнее. Еще раз посмотрим, не цепляю ли. Поехали, посмотрим. А нормально. Нет. Плохо. А можно чуть сдвинуть. Вот так. Чуть-чуть сдвинем. Чуть можно сдвинуть. Чуть сдвинем. Торчит. Вот так. Ну, вроде нигде не цепляю. Можно разливать. Помним, да, что сюда, в эту сторону надо больше. Там такой приличный бугор. Туда и будем лить побольше. Ну вот как-то так. Сюда побольше вперед, чтобы масса хотя бы оттуда, чтобы понятно было, что там происходит вообще. Так, спозиционируем, чтобы текло прямо в ведро. Хорошо. Ну что, последний раз я это делал в одиночку. Вот эти дела в одиночку. Последний раз я делал года 2 назад, наверное. Так что, кому я там неправильно тянул, я не умею тянуть абсолютно. Я не мастер по протяжке. Я просто, ну, как бы как-то это делаю. Но не круто. Я знаю, есть мастера, которые там, ну, очень хорошо работают, очень хорошо делают. Но, как бы, я так умею делать. Не являюсь при этом профессионалом. Никакого профессионализма. Просто делаю. Поехали, посмотрим, что происходит. Нормально. Угадал. Даже угадал. Отлично. Круто вообще. Отлично. Опа. Опа. Очень хорошо. Очень хорошо. Добавим. Добавим гипсик. Я вот не помню, где у меня там сетка кончалась. А вот она у меня кончается. Вот здесь. Значит, я сделаю вот так. Во. Вот здесь она у меня. Сейчас покажу. Во, сеточка. Вот так сделаю. Ну, всего хватает. Замечательно. Сейчас нормально прогоним еще разок. Тело вроде набирается. Тело есть. Главное, чтобы тело было. Ты должен набрать за раз 95% тела. Слышала такое. Или 99. Наверное, 99. Должен. Значит, давай. Набирай. Вот так. И вот сюда вперед еще. Вот так. И вон там яма есть такая. Ярко выраженная яма. Яма, не выражайтесь, пожалуйста, мне тут. Так. Попробуем теперь без движений протянуть. Так. Лучше. Уже лучше, уже лучше. Он подхватывается уже. Теперь вот так. Опа. Взбодрим чуть-чуть его. Чуть-чуть взбодрим, так как бы. Добавим чуть-чуть сюда. Порезался об жесть там. Ай-яй-яй. Там жесть торчала, я об нее порезался. Не очень-то хорошо.
Да, порезался об жесть. Надо тянуть. Порезался об жесть, а тянуть надо. Забыл о ее существовании. Ну ладно. Что такого? Тут вообще что-то плохо все. Ну, что-то я это самое. Вот, жесть торчит, я, видимо, хорошенько об нее шлепнулся. Ладно, что такого. Так, ну не набрал. Косячим, не набрал. Не набрал полностью, ну ничего, сейчас еще разочек. От кровяных таких штук гипс хорошо. Руку гипсом засыплю, и будет нормально все. Ну да, неприятности случаются еще, ничего не поделаешь. И не буду ее делать пока ничего. Так, сначала уберем вот это вот что-то. Ага, сколол. Ну, капается еще. О, тут кровавая баня. Пройдусь разок, счищу тут. Пытаюсь остановить кровь, там течет. Бросать нельзя. Мусор был, мусор. А, уже лучше. Уже лучше. Ну, сухой гипс он останавливает такие вещи. Еще чуть-чуть возьму. Еще чуть-чуть возьму. Он там запечатывает, сухой гипс запечатывает такие ранки. Сейчас просто прочищу ее. Угу, наляпался. По сути, надо заливать вот только вот этот край. Потому что спустится она все равно вниз. При движении шаблона оно стечет все вниз. Угу. Хорошо. Я скидываю его, постоянно скидываю, мне хватит там нормального гипса. Скидываю, потому что я как бы сейчас рыться, там что-то подлавливать бессмысленно, мне его достаточно будет. Так, нажал рукой там, может быть неприятно. Ведро мешает, вот откровенно мешает мне это ведро, а я его не убираю почему-то. Ну-ка вот тут дырочка. Дырочку я так пальчиком заглажу чуть-чуть, давай, заглаживайся. А, вроде нормально. Что-то как будто бы она тут вильнула, почему-то. Что-то ей тут мешает. Но уже поздно менять. А, ну понятно, вот тут вот эта коцка. И, видимо, она там как-то срабатывает. Давай еще раз сухую. Поможет.
Не, она проскакивает. Ну и нормально. Нормально, пойдет. Так оставлю, потом почищу. Потом легче чистить будет. Ладно. Это не мастер-класс. Идеальную протяжку я вам не показал. Накосячил, палец порезал. Косячок допустил где-то здесь. Почему-то, видимо, может, стол прогибается. Что-то она тут вильнула. Либо я где-то вильнула, так она уже пошло. Не знаю. Ну, в общем, деталь готова. Что тут думать? Деталь готова. Какая-то она есть. Из крепкого гипса армированная. Нам хватит. Вот. Ну, сейчас подожду, она привстанет, и можно будет ее уже снять. Так, лечение произвели. Настройки. Там какой-то есть плохой пластырь, но это ни о чем. Скотч полярный, очень крутая штука. Нормально. Хочу сейчас быстро срезать вот здесь. Я затупил, надо было сразу снять по-мокрому, правда? Но, чтобы не пилить потом ее. Циклей порежу. Срезаю так называемый облой. Вот этот. Под углом надо держать, чтобы полку не сбить. А можно, в принципе, деталь убрать туда, наверное. Ну, а почему да? И сюда я теперь обратно. Опа. Вот все. Он на месте. Ну так. Угу. Косяк допустил где-то. Что-то тут прыгнуло, не знаю что. Может, стол что-то. Кровью и потом. Саша фотографирует там. Рабочий класс вот так вот изготавливает. Эти предметы интерьера, декора, предметы декора. О, отлично. Хорошо. Вот так как-то. Да, и Саша мне напомнила, я последний раз этим занимался года 3,5 назад. Вот. Так что мне простительно так делать, нормально. Ну, 2-3 дня потянешь, а тут будет что тянуть еще, по идее. 2-3 дня поработаешь, и уже так, как пирожки, разлетаются они. Ну и ладно. Вот перфораторы. О, тоже масляное ведро, вот так вот, хорошо. И вот чистенькое. Опа. Сразу чистое. Стараюсь, вот да, вот меньше царапин получается таким шпателем. Я помню, мы как-то с товарищем одним комплектом ведер и одним тазом что-то порядка полугода работали. Постоянно смазывали хорошо и вот такими шпателями чистили. Там что-то метров 700 там огромного карниза вытянули. Кареточка чистенькая. Нормально. Да, надо быть осторожным с этим местом. Тут уже обрезать тяжело его. Надо было сразу чуть меньше сделать. Ну, ничего. Надо просто быть осторожным, помнить об этом. И пальцы отдергивать постоянно там. Я подготавливаюсь к еще одной протяжке. Вот. А Саша тут шляпается. Пакля у нее тут. Гипсик. Гипсик. И вот она там ваяет. Размазывает все. Ну, подумали, какую-то поддержку в виде каких-то там профилей бессмысленно. Это маленькие детали, и они нужны на один раз всего. То есть там толстый кожух не нужен. Так будет нормально и достаточно. Эти формы одноразовые, на один отливок. Так что как особенно там что-то делать, это не стоит. Тряпка под носом. На тебя накапало. Готовые штучки-дрючки эти. Готовы уже.
на вторую порцию, уже поменьше. Вот посмотрим, как глазомер будет. У меня можно было пропустить все эти кадры, да, вот, но у меня камера садится, и после протяжки мы пойдем домой просто. Уже 7 часов. Так что будет вот такой только ролик. Кровавая баня тут. Ничего, посмотрим, как глазомер сработал. Хватит ли мне? Мне надо 2 метра. У меня получилось 2,70. Надо было 4,60. И я сейчас сделаю еще 2 метра. Постараюсь сделать. Получилось. Получилось. Нормально. Хватит. На этот раз я не забыл здесь срезать. Ну, не получилось набрать за раз вот это вот что-то. Вот этот вот вал такой. Этот бордюр вот не получилось за раз набрать. Ну, видно вам, да, я думаю, темное. Но получилось в конце нормально. 2 метра надо было, у меня чуть больше, 2,15, наверное, чистого. Очень хорошо. Нормально. Правда, пришлось извозиться одной рукой, ну, нормально, хорошо. Вот туда наверх у нас уже есть детали теперь. Отлично. А Александра тут будет что-то делать. Да, я сняла силикон и размешиваю гипс, чтобы залить. Заливаю. Заливаю, не заливай тут. Пока вы там работаете, я заливаю. Ну... Саша тут ваяет искусственный плинт. Деталь же снималась. Вот. Вот силикон, она же снималась существующий. О. Поэтому надо вот так вручную набирать толщину. Вот так как-то. Угу. А здесь Саша проходит уже 2-й раз хлорсодержащим вот этим вот уничтожителем плесени. Он мне был нужен не как уничтожитель плесени, а именно как средство с высоким содержанием хлора, которое продается в быту. В белизне хлора очень мало. А это концентрат 1 к 1, но мы его не разбавляем. Мы просто увеличенным количеством хлора работаем. Вот. Кто помнит, как здесь было желтое, какое было желтое, да? И какое здесь стало уже. Вот. То есть выбеляет. Это 2-й раз. Работает хорошо. Естественно, это влияет как-то разрушительно на сами поверхности. Но с этой желтизной это совершенно невозможно. Видимого, тактильного такого ощущения разрушения нет. Ну, как бы хлор, он работает, что-то он разъедает. По-любому он что-то разъедает. Так что использовать, не использовать, это вы сами себе думаете, чего. Но мы используем, потому что нам надо. Здесь Саша залила вот эти вот части уголков. Уже такие тверденькие, но уже вечер, нам пора домой уже. Карниз пятнистый немного получился, но это не так-то и страшно. Нормально, хорошо. Вот такой вот он, наш 78-й день. Вроде что-то как-то получилось, все идет своим чередом. Все хорошо. Хочу еще сказать насчет комментариев. Вы пишете комментарии, я не всегда своевременно отвечаю. Темп очень высокий. Работа, монтаж роликов, работа туда-сюда. Но я обязательно всем отвечаю. Или большинству хотя бы. Так что извините за несвоевременность ответов. Ладно. Лайки, дизлайки, комментарии, да? Пока-пока. Всего доброго. До свидания.